Три года назад я очень завидовала Косте Комарову, который сидит в этом зале. Дело в том, что он был у меня в гостях, и у него на утро был поезд в Екатеринбург. А я в Екатеринбург поехать не могла. Я вот здесь первый раз в это время года. Я никогда сюда здесь не была осенью, не была зимой. И Костя потом уехал на вокзал, а я сидела и писала стихи от зависти. Я, наверное, с них и начну. Небольшой цикл называется «Письма в поезд», который посвящен, конечно, Косте. Кому стучится, кого качает, а кто поехал совсем больной, тому лечиться прозрачным чаем с водой железной непроливной. Кому не спится, в пути не спится, мукой не сыпаться из горсти. Гляди, товарищ бортпроводница, вот эти едут, а мы летим. Вот эти люди, а нам хорошим сидеть в потемках, не зная где. Под черной полкой заветный грушек лежит ненайденный, молодец. Пока поля, пока ни огонька, ни края, пришла и говорит, узнаешь, дай ты Бог. И сел у окна, и смотрит, как живая любовь тому назад с прокушенной губой. Горячую слюду ломает в оба глаза, ни черного зрачка, ни слуха, ни чутья. Ах, как она сидит, красавица, зараза, немеренная чуть, хорошая твоя. Пуста ее рука, черна ее забота, живая, но с утра желтеет на просвет, и облако плывет, не жалко перелетных, по самым холодам синица в рукаве. Спросишь у поезда наяву, что он железной верстой не сыт, держишь в кармане разрыв траву, в ладанке молотый малахит. Выпросишь, чтобы не повезло, чтобы расклеилось, как привык, чтобы емели и не молоть, если его доведет язык. Катится яблоком со стола, дразнится ночью стекло пустым, утром глядится мутней стекла, вышел и след простыл. Спросят на вокзале, не пора ли, или в магазине, вы за кем? Выйдет ангел, молодой да ранний, в тесном навсегда воротнике. Выйдет ангел, вот и погрустили, сели и поехали, пора. Это из окраин, из чистилищ, наизнанку вывернутый рай. Весь родной, отдать его кому бы, хоть теперь, особенно когда затопили, жарко, ходит в трубах рыжая костальская вода. Спасибо, Катя. Из всех стихов русской поэзии, написанных из зависти, это самое лучшее. Это к поезду. Гордость из зависти к поезду. Где все, что можно, носят в решете, в бесснежной невеликой простоте, по холоду от дома до колодца, на плоскости заречной межевой, где от котельной свет сторожевой уже никак на свете не живется. Пока стоит не морось и не взвесь, помимо глаз и окон, это здесь нехорошо. И делятся больные на тех, кто обожжен и кто остыл, поскольку ниже не было Тагил, сорочий край, дожди непроливные. Земля сама себя не узнает, и всякие называющие ее отчасти речи в целом часть от речи. Где вышки, обращенные в зенит, безоблачная ярмарка звенит, и балаган брезентовый трепещет.